Виталий приобрел весь необходимый инвентарь для работы. Шесть новых трехместных байдарок с самой высокой степенью устойчивости. Спасательные жилеты, костровое снаряжение, палатки, холодильную установку и многое другое. Кроме того, за вашей безопасностью будут следить опытные сопровождающие. С точностью до миллиметра разработаны и красочные маршруты. На данный момент разработаны два направления. От Инжавина, от города Инжавина до города Уварова по реке Ворона. Значит, протяженность 5 дней и 3 дня. Соответственно, 4 ночи и 3 ночи. Ну, стоимость у нас входит прокат туристического снаряжения, питание, проезд, страхование от несчастных случаев, проживание в гостинице «Лесной уют». Это бывшая база отдыха. Вот, ну и игровые экскурсионные блоки. Старинные русские обряды, славянские забавы, перетягивание каната, битва подушками. Костюмы соответствуют времени. Один из экскурсионных блоков продемонстрирован сегодня. В этом помогает клуб «Серебряная ладья». Желающие принять участие в туре по маршруту «Золотых зорь» есть. Люди откликнулись, то есть идут постоянно отзывы, люди, люди это интересно, люди звонят, спрашивают, узнают. То есть, в принципе, я думаю, что этот маршрут обречен на успех. В день презентации золотых зорей на городском пляже все желающие, а их оказалось немало, совершенно бесплатно могли покататься на байдарке. Непередаваемый восторг испытали взрослые дети. Ведь это уникальная возможность почувствовать себя капитаном, хоть и маленького, но все же корабля. Ну, я каталась на байдарке первый раз, и мне очень понравилось. Я советую вам попробовать. Интересно. Состязательный момент. Эстафета на байдарках победители получили главный приз – ящик мороженого. Огромное удовольствие испытали все участники соревнований. Здесь же появились желающие принять участие в путешествии по реке Ворона. В поход могут отправиться все желающие. Яркие впечатления гарантированы. Благодаря компании «Золотые зори» можно насладиться необыкновенной красотой реки Ворона и непосредственно прикоснуться к природе. При этом каждый участок маршрута – это еще и историческое место. Наш девиз «Никто не уйдет сухим». Мы всех ждем, приглашаем всех желающих поучаствовать в наших путешествиях. В принципе, я думаю, масса новых впечатлений вам обеспечена. Подробную информацию можно посмотреть на сайте компании или узнать по телефону. Спешите побывать в настоящей сказке!